Cześć moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest lekcja numer 4 i cytat na siebie Eta. motywacja jest tym, co pozwala Ci zacząć, nawyk jest tym, co pozwala Ci wytrwać. To jest zacząć naciać, a wytrwać eta. выдержать, да, чтобы идти дальше. То есть мотивация, то есть то, что было на początku, а теперь мы целый час тренируем наши навыки. Навык это какая-то привычка, да, навык это привычка, то есть навык есть тем, что позволяет вытрывать. То есть вот эта привычка, да, в которой мы систематизируемся, идем дальше, позволяет нам дойти до конца и получить желаемые эффекты. Добре. Начнем мы сразу же с повторения. И, слушайте, поминтамы, был так именовник, и у нас там были разделения на родзай менский, ниякий и женский. И здесь я дала вам, решила дать такое повторение. Сейчас сделайте паузу и все эти слова прочитайте и скажите, какой это родзай. Добре. Но то детско czyli оно, правда? То есть это у нас родзай ниякий. Лицеум. Вспоминаем, да? Хоть и кажется, лицей по-русски, вот уже бы дать тут мужской род. Но не-не-не-не-не, то есть тоже родзай ниякий, оно лицеум. Поэта, поэта заканчивается на А, и вот уже хотелось бы дать его в женский род, но мы-то знаем, что поэта это поэт, да, просто в польском языке с окончанием А. И мы его даем, конечно же, в род мэнский. Замощь и Битгошч. Это два интересных словка. Это название городов Польши. I ZAMOŚĆ to u nas rodzaj męski. Da? To jest ON ZAMOŚĆ. Ja by, jeśli szczerze, w ruskom dała karierę w grzyńskom urodu, a bydgoszcz, ja by dała w No i tutaj u nas na obrot. To jest ZAMOŚĆ i bydgoszcz. E, I zwracajcie внимание na te słowa. Powtarzajcie ich się czas za mną. ZAMOŚĆ BYDGOŚĆ Słyszcie różnicę? Ś". Да? и смотрите, э, эти слова мы к ним потом будем обращаться, когда мы будем уже изучать дальше, дальше, дальше падежи. Э, и поэтому запомните их, да, выпишите себе где-то и так дальше, что на них надо обращать особенное внимание. Добро, час на часовники, помним, да, часовник это глагол, глагол мы можем э, спрягать по временам, то есть мы их можем отменять, э, изменять по временам, поэтому у нас э, и называются они часовники. Słuchajcie, dzisiaj pogadamy o takich czasownikach jak WIEDZIEĆ, JEŚĆ i umieć. E, I wspomnę sobie gogoł BYĆ e, z matrycia. WIEDZIEĆ. No wy должны znać, nie? Kasia, wy na pewno jak kiedy ktoś to mówi, że to ja znaju, on mówi, ja wiem, da? No przy tym w samo na ciało, w siwę, to tymi si, rozsądzami, e, znać, to jest WIEDZIEĆ, WIEDZIEĆ, tak? Ok. JEŚĆ. JEŚĆ. JA JEM. Nie JA, że to tam JA JEM i umieć. Я умею. Да? И здесь ничего сложного. И сейчас я там чуть-чуть через секундочку, через слайд, еще одну, зачем я эти слова именно выбрала, объясню, расскажу. Окей, okay, ну и я есть. Да, видим, все эти глаголы, они заканчиваются на буковку ⁇ мы ⁇ в форме ⁇ я ⁇ А теперь идем дальше. И обратите внимание. Э, Опять-таки, ведеть, да, у нас тут снова ведеть, есть, уметь. И у нас так, я вем. Я вем. Смотрите дальше. Ты вешь. У нас SZ появляется точно так же, как здесь: Ты ешь и ты умеешь. И вспомните, что у нас в глаголе быть было что ты ест и у нас там была буковка вот эта да, с, с такой палочкой. И э, это исключительно. Вот только в глаголе быть у нас такое окончание может быть. Все остальное у нас всюду будет, когда мы будем говорить про ты, будет sz, то есть будет ши. ПРАЦУЕШЬ, КОХАШЬ, ВЕШЬ, ЕШЬ, умеешь ЧИТАШЬ и так дальше. Всюду будет «ш». Здесь поэтому э, мы будем идти дальше по чуть-чуть, да, пока такие вступления делаем. И там вы заметите, что только в глаголе «быть» в настоящее время у нас может быть что-то такое, как «ты а во всех остальных будет «ш». Окей, да? okay, добра. Он, он, оно, но он ве, он е и он уме. И здесь попрошу людей, да, украинских говорящих, Uh, обратите внимание, вот на здесь, да. Если мы скажем, что он где-то там есть, в значении, что не знаю, он там нас спрашивает, где он есть, то нас сейчас спрашивают, где он ест. да. И это означает, что где он есть в данный момент. А если у нас спрашивают, например, где он е, то это означает, что где он кушает в данный момент, да. Это очень важно, поэтому не путаем. Когда-то ко мне курьер ä, приехал ä, и спросил, че пани е в дому? И это будет означать, кушаю ли я дома. Да? То есть этот вопрос означает, кушаю ли я дома, дословно. Поэтому Чапани ест э, в дому, э, если речь идет о... Э, меня хотят спросить, дома ли я сейчас нахожусь. Да? Окей, но и он умеет. Окей, мы. Смотрите, какие легкие вообще окончания. Мы, мы, мы. Мы вьем, мы ем, мы умеем. Ничего больше интересного здесь не добавлю. Вы тоже всегда будете че. Вы вече, Wyjecie, wy umiecie wśród Cię. I zejsporalnie go wygwarzamy, nie cie, nic cie. Cię, cie, cie. Dobra. Oni, one wiedzą. Zdeś zwracałem uwagę, da. wiedzieć. Ja wiem, wiesz, wie, wiemy, wiecie. Wiedzą, daję. Ja teraz cię żeby wy zwracali uwagę. Wiedzą. Jeść. Ja jem, ty jesz, on je. Oni. Едзон. А здесь уже не будет вот этого дзы, потому что обратите внимание, как эти глаголы выглядят, да? У нас здесь вот этот дзы есть. А, и если бы мы из сказали о не ве то веем это у нас ветры, да? Ве у нас ветры, поэтому ведзон. А еем, ну такого слова нету, да? они еем. Что они робят? Конечно же, едзон. То есть они кушают, они едят, они едзон. Точно так же, заметьте, в русском языке у нас «есть», да, э, «есть», но при этом они «едят». Я ем, они едят. У нас тоже э, появляется буковка «ды». Окей, добро. А здесь у нас, видите, «уметь» и «они умею. Да, мы просто добавляем е и потом «о». Хорошо, и теперь смотрите, обратите внимание, я хочу с вами поделиться такой страничкой. Это у нас страничка «bab.la». Здесь у вас есть вот это вот, вот эти скрины я сделала, да? Это все сделано с странички как раз таки бабла, где у вас, если вы тут вниз на страничке пройдетесь, да, у вас будет отличная возможность вот такие же вот спряжения посмотреть в каждой форме. То есть, если вы не уверены, вы всегда можете зайти и всегда можете вписать вот сюда себе глагол, да, польский. И вот у вас есть опция проспрягать. Спрягаете его и получаете все опции возможные. Добре, переходим, мои хорошие, к наженнику. Если у нас уже была с вами консультация, вы наверняка знаете, что у нас есть такое слово как наженджа. Наженджа это у нас в украинском языке нажендник этот падеж. Это орудный видминок, да, а в русском это творительный падеж. То есть орудный видминок от слова орудия, да, орудие. То есть речь идет об каком-то орудии. То есть, наженджа, это у нас есть как раз таки орудие, то с помощью чего какой-то инструмент, да, то есть наженджа это инструмент, точно так же в польском языке слово инструмент, э, и так дальше есть другие слова-синонимы, но в данном случае наженджа, например, э, моим наженджем до науки есть телефон, то есть моим э, инструментом для науки, то через что я учусь, это есть телефон, наженджа, окей. Okay. И сам падеж отвечает на вопрос кем-чем, или же Кем с чем? Ким За ким с чем? И я вам даю тут два самых больших э, примера. там ким Будем вот сегодня у нас будет а, словарный запас по поводу профессий и не только профессий, а также стран, то есть гражданств. Э, и вы заметите, что когда мы говорим, кем я jestem, мы как раз таки используем вот этот вот падеж. И еще, когда мы говорим, что мы с кем-то куда-то идем, едем и так далее, что мы вообще просто с кем-то. Ну то, например, ищь. Kim, с, чем, ти, с кем с чем и с кем с чем? Перейдем сразу к табличкам. И у нас будет так: У нас будет э, все здесь очень просто. По поводу окончаний. Начнем, давайте, мне кажется, с рода женские, потому что здесь все просто проще некуда. У нас будут в прилагательных, то есть какое какая, какое примет никуда, добавляться окончание ОУ, а в существительном то есть, кто что, будет добавляться окончание тоже ОУ. То есть. Idę z moją mamą. Idu z mojej mamą. Interesuje się sztuką. Interesuje się kim czym sztuką. Idę z kim z czym, z moją mamą. To jest rzeczywiście wszystko proste. I tam, i tam. Ow. To nie każdy samy prosty, powiedziesz, się w polskim języku. Uż proście, действительно nie uda. Powody rodzaju męskiego i nijakiego. To jest to, że dosyć interesne i nic słuszne, bo bardzo pochodzi na ruski język. Spójrzcie. У нас есть euh, пшеметник, у прилагательных будет окончание им, либо же после буквы «к» и «г» у нас будет окончание «им». То есть, например, он ест кимчим, он ест высоким, хопакем. Ой-ой-ой, извиняюсь, тут должно быть не «йод», а тут должно быть «и». Хопакем. Тоже поправлю, и когда вам будут таблички вызывать, то у вас нормально все будет выглядеть. Он ест высоким хопакем. То есть в существительных у нас добавляется окончание м, либо же, либо же, либо же, если у нас после буковки к, то тогда будет и м, хупа кем, да, мы смягчаем к и г, я вам говорила, мы всегда их смягчаем. Добро. И с кем с чем с вытрясованным псем, с кем с чем с псем. OK i siedzę z kimś, z czym? To jest ja siedzę z kimś, z czym? Z małym dzieckiem, da? Z, z małym dzieckiem. E, nie кажется mi to niczym trudnym, a teraz na przykład jeszcze tam dalej rozbieram. E, no, jak już polski, bez wykluczenia, my wszystko, oczywiście, że pomniemy, że niczego prosto tak nie może być. I u nas tak, ale, da? bez ale nie da rady, e, idę z moim tatą. To jest, prylagacjami nastaje, pomniemy, mężskowa roda, a kończanie, żeńska Idę z moim tatą. On jest moim kolegą. E, idę z wysokim mężczyzną, w Ołówkańcem, ponieważ to u nas jest rzymskie i te słowa, to, urok. Na przykład e, on jest kim czym? On jest poetą, da? E, I tak dalej. Poeta, rzymskie akęcianie, jest poetą. Dobrze. И сейчас перейдем до отмены часовников, вернемся к глаголу ищ. Да, это очень важно, действительно, глагол польского языка. Почему? Потому что мы его всюду будем использовать, и здесь действительно очень-очень важно это все понять. У нас получается так, ищ, и как в русском у нас идти, я иду, я иду, ты идешь, ты идешь, он, она, оно, что робит? Идзе, идет. Мы, идем. Мы. Вы, идете. Они, они, идут. Да, они, они, идут. Обратите внимание, что форма я, иду очень всегда похожа к форме они, они, идут. То есть только одна буковка у нас меняется. Добро. И сейчас задание для вас, буквально секундочку, тоже сделайте паузу и соедините себе здесь все вот эти формы с колоночкой prawej. Dobra, e, I Idziecie. No my razu znałem, że to idziecie, to u nas wykonieczne, że idzie, kto? On, ona, ono, da? ono idzie, dziecko idzie, chłopak idzie, dziewczyna idzie. Idę, idę, ja idę, ja idę, idą, oni albo one. My nie znamy. Żeńczyny to e, tylko, albo wśród nich jest chociażby jeden mężczyzna. Więc oni albo one idą. Idziesz, idziesz. No, oczywiście, że ty idziesz. No i idziemy, idziemy. My idziemy. U nas już nawet tutaj jest podskazka. Świetnie. Będzie ćwiczenie jeszcze na ten głogół. Będzie podobne. Wystarczy to też łączyć. Więc wydaje mi się, że. достаточно э, его просто тоже тренировать, составлять себе предложение самостоятельно с ним, потому что это интересно, это полезно, э, и важно работать над произношением. Здесь для вас такие тяжелые моментики, это вот, например, «иджече», чтобы сделать не «дзе» какой-то звучок, и потом не «те», а джеча то есть максимально такой твердый, «идже», а не идзе или что-то такое, «идже», «иде», ничего такого, «иджеш» может быть чуть-чуть тяжело, и «иджемы», чтобы ездить сделать тоже красивое. Поэтому его надо перетренировать. Можете тоже сделать паузу и сейчас прям прочитать, постараться. Окей. Okay. И теперь соединяем все наши два ä, знания. Тут у нас ä, Идь, ищ и соединяем второе. Это у нас наженник. Иде с файной девчина на рандке. Иду с файной девушкой на рандке. Это у нас свидание. Идем на свидание. Он есть працовитый архитект. Внимание. Архитект. Не архитектор. Ничего. On jest pracowity architekt. Widzicie, da? Nam się to nie chłodają. nie można skończyć. On jest pracowity architekt. On jest kim czym. da? No się z tym odejdziemy. To jest grzeczne dziecko. Patrzcie, zwracajciecie внимание. Jeśli by my spoluzowali to jest strukturą, strukturu, że, na przykład, Wojtek jest... Yy... I się... Смотрите. To jest grzeczne dziecko. Zwracajciecie uwagę. My spoluzowaliśmy strukturę. to jest. Ile że jest to. Jeśli my... Pamiętajmy miejscami, sami, dań czy nie było. Jest to grzeczne dziecko, to jest grzeczne dziecko. I słuchajcie, jeśli byśmy tu wskazali. Eee, Ania to jest fajna dziewczyna? Okej. Okay. No, ona jest. Jaka? Ona jest fajna dziewczyna? Niekoniecznie, niekoniecznie. Eee, on jest pracowity architekt? Mm, nie. A jeśli my weźmiemy on to jest pracowity architekt, albo to jest pracowity architekt, to tak może być. To jest posle to jest, da? jeśli u nas będzie wozli jest gdzieś w a, ta okolicach e, czyścićka to, z pieredzajem nieważna, to nam wystarczy będzie po prostu szukać: kto to? Grzeczne dziecko, fajna dziewczyna, pracowity architekt. No, jeśli tutaj tej czyścićki to nie tu, to my się stwierdzimy dalej i zobaczymy, co to się dzieje. Wojtek jest grzeczne Dziecko. Wojtek to jest grzeczne dziecko, albo Wojtek, uh, Wojtek jest to grzeczne dziecko. Jeśli jakby u nas dieta była śliczka, to to ok, a jest nie, nie tak jak w danym cudzie, to u nas idą i zmienia kanciani. Idę z fajną y, dziewczyną, tu dość być w tero y, proszę o prosienie, idę z fajną dziewczyną w tero sobie możecie pisać, na randkę, na siedlanie. On jest pracowity architekt. On jest kim, czym? pracowitym, Architektem, no? Albo on to jest pracowity architekt, tak by mogło być. Jeśli by była cieciczka, to gdzie to, da? no? No, to nie, to już nastające, to tylko skać, on jest kim czym? On jest pracowitym architektem. Wojtek jest, no my nie możemy skać, Wojtek jest grzeczne dziecko, da? Możemy skać, Wojtek jest grzecznym dzieckiem, grzecznym dzieckiem. Ok, dobra, lecimy dalej. Okej, okay, kochani, e, dalej idziemy do nazwy. Кохам то, кохамтен темат. Название у нас идут людей, которые живут в странах каких. И теперь смотрите. У нас есть житель Канады. Да, я дала вам это упражнение, чтобы вы самостоятельно сейчас можете сделать паузу позже, когда я вам все переведу, и себе повписывать правильные ответы. Еще плюс в упражнениях после урока обязательно, обязательно просмотрите, там будет достаточно много на это. У нас есть канадычек То есть у нас житель Канады это канадычик. Bo możecie gdzieś zobaczyć. Turek, dla Turek, po polsku, Turek, e, on jest kimczem, jest Turkiem. Włoszka. Włoszka to u nas Italianka, a Musina to u nas Włoch. Zapiszcie sobie, czy z cecha w kance. Włoch. Ok, czwarte. Amerykanin, ona to jest Amerykanka, da. Hiszpanka. Człowiek, który żyje w Hiszpanii, to Hiszpan. Hiszpan człowiek, który żyje w Izraelu, to Izraelczyk. Izraelczyk, a żeński Izraelka. Izraelka, Izraelczyk. OK. A Rosjanka, Rosjanin, da, w wszystko w takiej samej mierze Holenderka, Holenderką, to Galandka, u nas żeński z Galandii, niżrolandka, można skąd, da. Holenderka, on, to Holender. Holender. Dobra. Grek. To ciekawe, ponieważ Greczynka kobieta to u nas greczynka Grek i greczynka Dziesiąte. Chinka, a mężczyzna to u nas chiniczyk. U nas tutaj wychodzi to chiniczyk, to jest my kny, dodajemy pałeczkę z wierchu i dodajemy chik, dokładnie tak samo jak akanczanie, na przykład kanadyjczyk. Chińczyk, chinka i chińczyk Portugalka, portugalczyk, portugalczyk. Норвег, а женщина это у нас норвежка, норвежка. Я вам здесь этого всего не пишу, потому что я хочу, чтобы вы попробовали себе самостоятельный диктант, и если у вас будут какие-то вопросы, то, конечно же, можете мне в личный чат, например, высылать либо в общую группу, чтобы я проверила. Норвег, норвежка. Да, пишем через z с точечкой. Ясным украинка, украинко, если быть точнее, да, e, и украинец. Ничего трудного. Бельг, бельгийка, Бельг. Belgijka, Brazylijczyk, Brazylijka i Czech, Czeszka, Czech, Czeszka. Przez SZ piszem, Popróbujcie, zapiszcie sobie takie o same samej zmienienie ciężkowe i dajcie mnie potem znać. Dobra, bierziemy to, że jeśli o profesję, e, lekarka, tu nas wrać, żeńczę wrać. Pielęgniarka, pielęgniarka. Zróbcie pauzę, powtarzajcie ze mną, albo że się czas, A e, To u nas siostra. i e, to wszystko u was słowa, ja już w uroku. E, pielęgnować kogoś. to, eta komta zabotyce. Pielęgnować, a pielęgnacja to zabota. To jest, na przykład, moja codzienna pielęgnacja skóry, moja każdą zabota o mojej korze, pielęgnacja. Uchod, wot, Uchod. że słowa ja by dała. Ok, policjant wszyscy wiemy. Strażak. стражак. Стражак это у нас пожарник. Научи. И, все работаем над буковкой И прямо в данный момент. Челка. Научи челка. И над че конечно же, тоже не забываем. И лы. Добавьте после буковки лы буковку и, чтобы вам проще было произнести. Научи челка. -э То есть здесь у нас целых три момента. Я над этим словом еще чуть-чуть с вами тут позаморачиваюсь. Чи, и, Ы, Ы, верловой звучок у нас, да? ЧЕ, ЧЕ, красиво наверняка выходит. И ЛЫКА, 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 НАУЧИЧЕЛЬКА. Не НАУЧИЧЕЛЬКА, такого ЛИ у нас нету, да? Это у многих еще до сих пор есть вот эта ошибка, такая проблема. Дайте после ЛЫ звук Ы, тогда все выйдет намного проще. НАУЧИЧЕЛЬКА, ЛЫКА, да? Окей, повторите сейчас самостоятельно, идем дальше. Добро. Следующее. МАЛАШ, МАЛАШ. To u nas, no tutaj, który ściany krasi, to jeszcze może być chudożnik. Dobra, krawcowa. Krawcowa. To u nas szwija, a on to kucharz, dalszy idzie. Kucharz. Cukiernik. Cukiernik, no to jest kondyter. Fryzjerka. Fryzjerka, to u nas parikmacher. Fotograf. Fotograf. Соответственно malarka, malarka, rolnik, rolnik, to u nas fermier, da? E, Ocieńczytka jest po prostu tyle, jakieśowo farmer czy coś takiego, oni gada rolnik. Jest też takie show w Polsce, żona dla rolnika czy coś w tym stylu, e, i tam co krzaczek rolnik wybiera sobie tam żonę i taki reality show, a wod, rolnik, to u nas fermier. Кто смотрел, может быть, дайте знать, если кто-то когда-нибудь слышал об вот этом шоу, то дайте знать в группе, как вам понравилось. Рыбак. Рыбак еще может быть венткаш. Два слова может быть, да. Это у нас э, тот, который ловит рыбу. Э, Келнерка, Это у нас официантка. Официантка. Да. И теперь смотрите, я дала еще несколько э, здесь профессий вам. У нас есть так, у нас есть лекарка. Ну и мы знаем, что он это лекарь. Да? То есть отбрасываем К и добавляем буковку ЗЫ. Пеленгнярка, ну к сожалению у нас нету чего-то такого как а, медсестра, медсестр, да и так дальше. Поэтому пеленгнярка и остается только исключительно для женского пола. Пеленгнярка так и будет. Жоунеш, жоунеш, солдат. К сожалению, на женщин я еще не встречалась с окружнением жоунерка или что-то такое. Поэтому жоунеш, солдат и только на этом как бы не изменяем какими-то женскими формами. И теперь внимание, маринаж. И сейчас к нему перейдем. Смотрите, то есть можете заметить, да, пьюкаш, то есть если мы заберем буковку З и добавим К, то у нас выйдет пьюкарка, то есть пьюкаш он, она пьюкарка, пьюкаш это у нас футболист, женщина это у нас футболистка, то есть пьюкарка, лекаш лекарка, но маринаш, то не есть маринарка, то есть если у нас маринаш, это у нас э, тот, который плавает в море, моряк, то морячка, да, что-то такое нету, потому что маринарка это у нас мой хороший пиджак. Маринарка это у нас пиджак, поэтому маринаж, э, маринарка это две разные вещи. Добра. Слушайте, надеюсь, это было тяло. Э, действительно, для вас очень много заданий будет на словарный запас, и уже в это воскресенье, мы с вами встречаемся, будем рассказывать, э, разговаривать в принципе о э, как раз таки государствах, о всяком таком, представимся, познакомимся. Э, поэтому желаю вам хорошего дня, хорошего урока и удачи с заданиями.